Я рад вас приветствовать на канале Бородатый Гараж. Ну и как вы поняли из названия, мы сегодня будем менять опору и опорный подшипник на передней стойке, слева и справа. Опора на Opel Astra H выглядит вот так, а сам подшипник так. Все это дело объединяется и получается один механизм. А также я расскажу, как я узнал, что его нужно менять и какие симптомы у меня были. Не будем затягивать. Поехали! Ну и в общем-то я хочу вам рассказать предысторию, как это все случилось. У меня жутко гремела подвеска. По ощущениям это примерно как когда у вас вышли из строя стойки стабилизатора. Подвеска как будто в подвешенном состоянии. И это происходило не на сильных кочках, а на плавной поверхности. При последнем ремонте я заметил, что пыльники на рулевых наконечниках уже износились и скоро им придет конец. И я почему-то подумал на них. Я их приобрел, поехал в сервис, и в сервисе мне уже сказали, что стук, скрип, гремление всей подвески никуда не ушло. Я говорю, тогда что это могло быть? Мне говорят, что это опора переднего амортизатора, и ей пришел каюк. Бери ее в сборе с подшипником и меняй. Я ее не менял ни разу, даже при замене стоек я ее оставил прежней. И спокойно катался, наслаждался этим чудесным приятным стуком подвески. И в один из дней я попал в такую жопу. Если вкратце, то я ехал в деревню ночью, и в один прекрасный момент у меня произошел жесткий щелчок. Руль стал какой-то неуправляемый, он просто мягкий, болтается из стороны в сторону, машину всю качает. Я останавливаюсь, и я вижу, что моя сторона водительская просто болтается без остановки. То есть я ее качну, и она прям вот качается. Я офигел. Заглянув в арку колеса, я увидел только то, что как-то непонятно стоит сама стойка с пружиной. И я открыл капот, открыл колпачок и увидел. И там торчит вот эта часть. Я открыл капот, залез к опорному подшипнику, снял все зажимы, крышечки и посмотрел вот на эту часть. И понял, что вот в этом отверстии, вот здесь, уже не хватало стойки. Какая жесть была просто! Я в деревне, ночь, инструментов по минимуму. Время, 10-й час, я попал. Что делать? Непонятно. С таким я еще не сталкивался. Подытожим, как определить, что у вас именно подшипник или опора навернулись. Берем машину, качаем ее передок, если она не стучит, не гремит, не скрипит, все нормально. Также можно проверить это при повороте руля практически на месте, когда вы там сдаете, паркуетесь, выкручиваем руль до конца. Может быть характерный щелчок или какой-то скрежет. Если этого нет, скорее всего, дело не в этом. Но в основном из этих двух моментов можно определить, сдохла у вас опора с подшипником или нет. Вот тут сейчас очень важно, когда мне первый раз рассказали это, вот как я сейчас вам, я подумал то, что вряд ли я замечу, потому что мне всегда кажется, что это она. Нет, народ, это реально вы заметите. По-любому заметите, потому что это совсем ни на что не похоже. Ну, а конкретно, что случилось у меня, я вам расскажу уже, когда разберу эту стойку. Ну и давайте ее разберем вместе с вами, поэтому не будем затягивать, перейдем к разбору. Вкратце, что нам здесь надо сделать? Открутить два болта, держащие саму стойку, отсоединить вот этот шланг, отсоединить вот этот датчик и открутить стойку стабилизатора. В принципе, здесь все.
Дальше уже покажу, что надо сделать сверху. Так как у меня было обломлено, здесь у меня держится вот на хомуте. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your В общем, это старые подшипники опорные. Сюда мы поставим новый от фирмы Инна. Четко крутится. Для сравнения. Ну а теперь мы разберемся, что же случилось на пути в деревню. Это опорник. Это опорный подшипник. И как мы видели, вот здесь вылазит резьба от стойки. На нее накручивается гайка и тем самым зажимает пружину. Так как у меня появилась вот такая вот дырища, у меня проскочила туда гайка вместе со стойкой. И получилось то, что у меня она держалась только на пружине. Пружина была в подвешенном состоянии. В общем, как хотела, так и играла. Но так как мне надо было уезжать с деревни, я взял шайбу. Достаточно толстую, увеличенную. С одной стороны вставил так, а с другой стороны вставил ее сюда. Потом все это дело собрал. И если вот смотреть, получается такое же отверстие, какое должно быть. Опора в сборе с подшипником очень сильно влияет на сход-развал. То есть если она износилась, то само собой развал будет хреновый. Вот из-за вот этой вот дырищи у меня на 2 градуса ушло колесо в сторону. Поэтому, когда я делал развал схождения, мне сказали то, что у тебя что-то не так. И они были правы. Теперь я пока еще не собрал, я хотел их сравнить. Новый и старый. Берем новый подшипник, новую опору, старый подшипник, старую опору. Сравниваем. Ну, во-первых, вижу в старой опоре то, что она уже. Во-вторых, резинка намного выше. На старой она сильно уселась. И из-за того, что она садится, может посторонние звуки вот здесь вот быть от стакана. Сейчас мы с вами разберем его и посмотрим, что там внутри. Как мне сказали, разбирается он несложно. И похоже, они были правы. Все. Вот здесь вот такое вот кольцо, где идут 3 шарика. Через 3 они идут. И, в общем-то, вот оно, посадочное место. Как мы видим, здесь очень много ржавчины. Ну, здесь, по сути, просто попала сюда, видно, влага. Смазки здесь уже давно не было. И оно начало ржаветь. Сейчас посмотрим, насколько все хорошо одевается.
Так, легко одевается, давайте разберем новый. Если он не поддастся, я его не буду дербанить. Нет, поддался. Вот так вот. Ну, видите, смазка здесь есть. Смазки достаточно много. И собираем его обратно. Ну, а теперь будем все это ставить назад. Единственное, я заметил здесь небольшой дефект вот в виде вот этой штучки. Надеюсь, у нас сильно большой роли не сыграет. Ну, а теперь приступим к сборочке. Да, кто будет снимать, здесь есть такой пазик. Обязательно надо вот сюда попасть. Если мы сюда его не попадем, то она будет стоять пружина неправильно. Поэтому будьте аккуратны. И запоминайте, как все стояло с самого начала. Так, ну и дальше будем сейчас собирать. Too fast to prepare for this. Jumping into work could be dangerous. Everybody's circling is vulturous. Negative, never test. Everybody waiting for the photo man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping there could be one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, running like a racehorse. Booming like a ripcord. Break me down. Вот, в общем, снятая пружина. А сейчас мы проверим работоспособность самой стойки. Ну, не знаю, насколько это правильно. В общем, она не выдавливается. Короче, кто знает, пишите в комментариях, должна она сама полностью вылазить или не должна. По-моему, она должна полностью сама вылазить. Может, конечно, нужно прокачать, я точно не знаю, но давайте попробуем. Не, ну ее прям насильно надо вытаскивать. Я думаю, что такого быть не должно. Тяжело тащится на самом деле. Все. Не, она на месте стоит. Но в любом случае, стойк у меня нет новых, и я не знаю, да, нормально это или нет. Мне говорили, что она потеет, но по факту я не вижу никаких проблем. Так что будем дошатывать ее. Ну и все, собираем. Ну вот и все, стойку мы закончили, она уже у нас собрата. И в итоге нам остается ее только закинуть на машину и уже завтра мчаться на сход-развал. Сейчас, я думаю, уже нет смысла вам показывать, как ее собирать, все идентично. Из необычных приспособлений, как вы поняли, нужен будет ключ удлиненный 19 с головкой шестигранной. У меня, по крайней мере, это шестигранная шестерка. Вставляем через ключ, и газовый ключ нам в помощь. Как видели, крутим. Это самый оптимальный вариант. Других вариантов, в принципе, у меня не получилось придумать, потому что у меня ничего похожего нет. Также без зажимов для пружины тут не обойтись. Они реально тут очень нужны. Ну и, конечно же, набор ключей, молоток, ВДшка, смазки разные. Если хотите, чтобы у вас потом все хорошо откручивалось, может быть, медные, например, та же самая пшикалка. Я, честно говоря, еще до этого не дошел, но в ближайшее время, наверное, все-таки приду к этому. В принципе, все, больше такого ничего не нужно. По сути, можно было даже подшипники не покупать, как я показал, их можно смазать. И помыть, смазать и установить. Но это если совсем денег нет. В принципе, одна штука стоит около 1200-1400, вот таких пределах. Причем это подшипник имовский.
из Германии. Вроде как оригинальный, но посмотрим. Опора также, в общем-то, она по сути можно, если у вас сама опора цела, можно поискать вот сами эти резинки, потому что они продаются отдельно. Они снимаются, просто ищете резинку и меняете саму резиночку. Ну а я погнал все собирать обратно и думаю, включусь, когда уже все подкину, все соберу и поделюсь мнением. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to forget all this stuff. Потратил я на одну сторону около 50 минут, на вторую, само собой, также. Тут зависит от того, как пойдут болты. В сервисе у меня запросили по 1000 рублей за каждую сторону. Ну а если у вас какая-то возникла проблема и у вас мало денег, как это обычно и бывает, тогда есть более простое решение. Как я уже говорил, это взять отдельную резиночку, поменять ее и почистить опорный подшипник. Я думаю, этого достаточно будет, и вам хватит его еще на несколько лет. Ну а если вам понравилось это видео, ребят, девчат, подписывайтесь на канал, поддерживайте, ставьте лайки, ставьте колокольчики, чтобы вам приходило оповещение. Ну а также я хотел напомнить, что у меня в описании есть ссылочка на донат. Если вам не сложно и у вас есть свободные там, я не знаю, 10 рублей, то киньте, пожалуйста, будем как-то вкладывать все это в проекты какие-то, может быть, что-то делать, может быть, даже на какие-то розыгрыши, я не знаю, смотря какие будут суммы прилетать. Огромное спасибо хочу сказать человеку, который сбросил мне 10 рублей. Это был первый донат, я на самом деле вообще забыл, а потом недавно зашел, такой смотрю, опа, донатик лежит. Пусть там 10 рублей, ну, человеку огромное спасибо, не пожалел, закинул, все такое, вот. Написал, кстати, коммент, чтобы снимал больше про Ниву и больше снимал про какую-нибудь Весту. Но, к сожалению, Весты пока нету. И из грустных новостей Нивы, скорее всего, Понторецки не будет, потому что Кирилл ее продал. Вряд ли мы об этом что-то запишем, но история была веселая. Если вам будет интересно, тоже пишите, мы ее подснимем. Ну, а я с вами прощаюсь. Затянул я, как всегда, в конце. Не знаю, просто нахлынуло что-то. Хотел немножко с вами пообщаться. Тет-а-тет, так сказать. И, кстати, если вам заинтересуют стримы, то тоже пишите. Будем проводить, я не знаю. Будет, наверное, веселое и классное времяпрепровождение. Будем рассказывать свои истории. Вот. Ну, а я вам всем желаю добра и до новых встреч. Ну что, настал новый день. Я сделал развал. Мне все выровняли, все вывели. Поправили руль, что немаловажное. Ну а я счастливый, еду на опорных подшипниках новых и на самих опорах.
Что-то поменялось? Да, ну нет, на самом деле. Вот когда я воткнул шайбы, это реально поменялось. Тогда просто у меня подвески такое чувство, что не было. Теперь все вообще четко, все тихо, нигде ничего не стучит, все мягенько. Даже на самом деле такое чувство, что у меня колесо подспущенное, потому что кочки глотает прям на ура. Без всяких звуков, ну таких, то есть мягких, резиновых, так сказать, от колес.